Итак, всем привет, с вами Колтон и Нейтрал, всем привет. И сегодня я вам покажу механизм камин. Делаем вот так 3 блока. Может, ты имел в виду автокамин? Ну, как бы автокамин, ну я сказал, механизм. И ты можешь помолчать. Так. Нам нужен адский камень. Вот так ставим. И как бы для красоты поставим любой блок. Но мне нравится адский кирпич. Сделаем вот так вот. И как настоящий камин мы поставим железные прутья вот так вокруг. Вот. Сделаем вот так вот 2 блока. И вот тут 1 блок. Нам понадобится красная пыль. Сделаем вот так вот. И там вот тут вот поставим так, раздатчик. Вот именно вот в таком положении. Вот. Тут прокопаем. Поставим вот так вот. Нам понадобится красный факел. Так вот на этот направите. И что нам еще понадобится? Нам понадобится огненный шар, как намного больше. Вот так вот возьмем стак, например. Засунем прям посередине. Вот. Наш камин готов. Проверяем. Так, сейчас все уберу. Камин работает без всяких модов и так далее. Берем рычаг, ставим вот здесь. Вот наш камин готов. Итак, с вами был Колтон и Нейтрал. всем пока.